Приветствуем наших подписчиков и гостей канала Эзотерика для тебя, друзья. Мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. Сегодня в этом видео мы поговорим о том, что вы можете взять в святом месте, в храме, в церкви, принести к себе домой, и в вашей жизни откроется дорога и к достатку, и к благополучию, и даже улучшится ваше здоровье. Давайте вместе с вами будем разбираться, что же нужно взять в церкви, что важно. За это вам не нужно ничего платить. То есть вы можете это взять бесплатно. И это очень важно осознавать и понимать, потому что именно эти вещи, они напитываются особой энергетикой. И если вы это возьмете, вы действительно сможете изменить, возможно, даже свою жизнь. Но помните, что все мы это делаем с открытым сердцем, с любовью, с гармонией в сердце. Если мы это делаем себе во благо нашей семьи, то знаете, у вас все будет получаться. Но если вы это делаете со злостью или для того, чтобы кому-то насолить, сделать плохо, то помните о том, что, к сожалению, ничего хорошему это не приведет. Итак, друзья, вы знаете о том, что церковь, храм – это святое место, это намоленное место. Особенно очень хорошо ходить в церкви, в храмы, вот святые места, которые строились достаточно давно, потому что они строились не просто так. Архитектор принял решение, что мы строим здесь и строится, да, а для этого выбирали особое место, чтобы, например, если это в поселении, в деревне, в городе, чтобы с любой точки, которая находится в этом месте, можно было увидеть купола. То есть, значит, церковь, то есть она должна быть на виду. И это очень важное значение. Кроме того, если вы любите посещать старинные церкви, храмы, возможно, монастыри, то, знаете, это, как правило, достаточно сильные по своей энергетике места. Это намоленные места. Конечно же, бывает и так, что, например, построили храм, или построили какую-то красивую церковь, вы заходите, вы на энергетическом плане чувствуете, что это чистое место, это святое место, действительно, то тогда старайтесь почаще приходить. Конечно, его энергетически стараются загадить, привнести негатив, но если вы чувствуете, это здорово. И вы знаете, вот именно с помощью этих вещей, предметов, о которых мы далее поговорим, вы действительно можете поменять что-то в своей жизни. И вы знаете, именно эти вещи, они обладают особыми свойствами. И если вы верите в магическую силу этих предметов, то вы действительно сможете привлечь и изобилие, и достаток, и благополучие, и даже здоровье в свою жизнь. И одним из таких вот предметов, который обладает достаточно сильной энергетикой, вы знаете, это святая вода. Именно она обладает способностью очищать душу человека, его тело. И вот именно это поможет вам в жизни. Дело в том, что святая вода, она считается вот источником Божьей благодати в таинственном освящении всех и всего. Если вы смотрели фильм, который называется документальный фильм «Вода», то вы увидите, что вода имеет огромное значение. А теперь представьте себе, что это святая вода, на которой произнесены определенные молитвы, определенные слова. Обращаем ваше внимание, что в церкви это тоже своеобразные ритуалы, это тоже своеобразные обряды. И святая вода, она сопутствует нам по жизни. Она нам может помочь не только в болезни, но она может нас благословить. Недаром, возможно, в некоторых регионах даже окропляют учащихся перед началом обучения. Также мы сами освещаем дома, да, перед началом строительства, перед тем, когда мы будем жить в таком доме или квартире. Конечно же, святой водой окропляют и любые предметы, вещи, которые человек на интуитивном уровне считает, что да, действительно ему это нужно сделать.
Кроме того, вы знаете, что святую водичку вы можете принимать натощак по утрам. И как это делают? Это сначала вкушают святыню, то бишь святую водичку, да, а потом уже приступают к обычной пище. Кроме того, вы можете святую воду пить и в любое время. Бывает так, что вы с кем-то поругались, поссорились или общаетесь по телефону, и тут вы чувствуете в какой-то момент, что вот прямо вас кто-то обсуждает, ваше лицо горят, уши горят. У каждого человека это бывает по-разному. Возьмите капельку святой воды, добавьте в воду и умойтесь такой водой. Знаете, какие-то молитвы скажите, и прямо оно все сойдет, потому что вода, она имеет очень огромное энергетическое значение. Кроме того, святой водой вы можете помазать больные места. Но вы должны понимать и то, что это не значит делать какие-то компрессы, да, а именно помазываться. То есть крестообразно это нужно делать. Здесь объем воды значения не имеет. Дело в том, что здесь очень важно именно соприкасаться со святыней, от которой вы хотите получить благодать и исцеление. Ну и, конечно же, желательно читать молитву. Конечно же, вы должны понимать и то, что святую воду нужно всегда хранить в правильных местах. Нельзя, чтобы емкость с водой, со святой водичкой находилась в холодильнике, потому что это нельзя делать. Поэтому лучше хранить вот такую святую воду в укромном месте около домашнего иконостаса. Также запомните, никогда ни в коем случае нельзя выливать воду в канализацию. Даже, возможно, это иногда у кого-то вы замечали, возможно, она помутнела ввиду того, что неправильно хранится. Тогда в таком случае полейте ею растения или вылейте в землю, или вылейте в водоем. Как правильно брать святую воду? То есть вы приходите в церковь, приходите в храм и набираете. Но желательно набирать не в пластмассовую бутылку, как многие делают, а именно в стеклянную бутылку. Это очень важно, потому что святая вода, она намоленная вода, девочки и мальчики, на нее сказаны определенные по энергетической силе слова. И когда вы берете пластмассовую бутылку, она имеет деструктивную энергию, и, соответственно, у вас уже не будет того результата. Многих интересует вопрос, а сколько брать святой воды? Литр, два? Вам не обязательно брать это литрами, вы можете взять немножко воды. Также в некоторых лавках при церкви продается святая вода, вы также ее можете брать. Но, опять же, вы должны понимать, что ваша задача не набрать ее литрами именно принести домой, а ваша задача взять столько, сколько вам действительно нужно, например, на полгода или на год. Далее, что еще вы можете взять в храме, в церкви, которая вам поможет? Очень часто мы с вами посещаем святые места. Кто-то ездит и в Иерусалим, в храм гроба Господня, кто-то в базилику Рождества Христова, кто-то ездит в другие святые места. У каждого это свое. И, как правило, люди, когда ездят по святым местам, они не думают о том, что можно было бы взять какие-то определенные вещи или предметы, которые вы можете осветить в тех или иных местах. Самое простое, что вы можете взять вино Кагор, вы можете взять хлеб, вы можете взять, например, какие-то крупы, или взять, например, возможно, у вас, например, есть кольцо, которое вам передается по наследству, и вы хотите его энергетически зарядить, чтобы оно вам помогало, оберегало вас. Бывает, что какой-то даже просто платок, шаль. И это все действительно, если взять с собой, и вот вы как паломник ездите, возможно, вы при монастырях живете, то обязательно имейте вот такие вещи, чтобы они прикасались к святым местам, потому что они вам будут еще больше помогать. Особенно очень важно, когда вы ездите по святым местам, возможно, даже в вашем регионе есть святые места, более подробно читайте в интернете, что это святое место себя представляет. То есть не просто его название, а также узнавайте, какие, возможно, были чудеса. Вам это будет обязательно интересно.
Даже если вы путешествуете по миру, и бывает так, что есть в странах, где совсем другая культура, другая религия, но есть православные храмы, и вы их планируете посетить. Обязательно посетите и узнайте. Возможно, вы прикоснетесь к этому месту и помолитесь, и попросите того, что вам нужно. Не забывайте о том, что ваши все действия имеют энергетическую силу. Вот вы заходите в святое место, вы молитесь, вы говорите какие-то определенные слова. Вы уже совершаете практику, вы совершаете ритуал, обряд, который очень имеет для вас значение. При этом бывает так, возможно, вы замечали, что, например, ваши знакомые или даже вы сами путешествовали и были в каких-то святых местах, при этом спонтанно это произошло, вы посетили какой-то храм или монастырь, да, вы общались с людьми, которые там находятся, и после этого ваша жизнь начала меняться. И вы сами даже можете удивиться, как это произошло. А вот так, друзья, вот так энергетически может все происходить. Поэтому, когда вы посещаете, всегда берите что-то личное. Возможно, это может быть даже ваша чашка любимая, которую вы пьете по утрам, чай или кофе. Или это может быть серебряная ваша ложечка. Вот возьмите ее и пусть дотроньтесь вот к этому святому месту, чтобы она вам стала еще больше помогать, чтобы она вас направляла на путь истины. Это очень важно. Далее, друзья, что еще вы можете взять в церкви, и вам действительно это будет помогать и в плане здоровья, и в плане благополучия. Вы, наверное, замечали, что в православных храмах бывает так, что возле икон есть живые цветы. И вы знаете, оформление живыми цветами, вот икон, это особое искусство. И церковь время от времени старается обновлять эти живые цветы. В некоторых храмах, да, в деревушках, возможно, вы этого не видите, но вы увидите в большие церковные праздники. Это таким образом высказывается вот почтение, это высказывается благодарность, благодарность именно святым. И какие цветы вы можете увидеть? Как правило, это лилии, да, это, как правило, нарциссы. Но вы должны понимать, что этот цветок, как правило, упоминается не в отрицательном ключе, а в смысле в положительном, как самовлюбленность. Может быть, вы видели розы, колокольчики. И, конечно же, если у храма есть люди, которые помогают, да, занимаются благотворительностью, то, как правило, вы в некоторых храмах, в церквях всегда увидите у икон, увидите живые цветы. Если в вашем регионе нет, вы, то есть, да, потому что не все могут помочь храму, и у храма есть другие задачи. Вы сами знаете, что храм, церковь — это так же, как организация, предприятие на физическом плане, потому что надо за ним ухаживать, смотреть, подкрашивать, смотреть за двором, там очень много моментов, да, и все равно в праздничные дни, на великие праздники всегда иконы украшают, или возле икон рядом находятся живые цветы. Так вот, девочки и мальчики, если вы считаете, что вам, вот знаете, вы на интуитивном уровне это почувствуете. Вы, вот бывает так, что вы пришли в церковь, в храм, и вас потянуло к этим растениям. И тогда, в таком случае, вот этот лепесток этого растения вы можете взять. Буквально маленький лепесток, или от цветка, или сам листочек. Не нужно брать прямо целую веточку. Здесь именно сама энергетика вам нужна. То есть маленький кусочек взяли, лепесток растения, и обязательно, когда взяли, поблагодарили высшие силы, поблагодарили Бога за Божью благодать, за то, что Он вам помогает, что вас направляет. Вот те слова, которые идут вас в тот момент. Ну и, конечно же, вы можете сами про себя сказать: беру с благодарностью, с чистыми помыслами. Истинно да будет так. Взяли этот листочек,
лепесточек и где его носить, вот это лепесток растения, где его носить. Если вас интересуют деньги, да, у вас очень тяжелая ситуация, тогда вот маленький этот лепесточек храните в своем кошельке или храните там, где у вас лежат деньги, или храните в шкатулке. Но помним, что шкатулка должна быть именно деревянная, не пластмассовая. Далее, если вас интересует, чтобы в вашей жизни был здоровый сон, чтобы у вас все получалось, связано со здоровьем, тогда положите вот лепесточек этого растения, положите себе под подушку. Если вам не хватает удачи, тогда в таком случае просто положите в карман именно на удачу вот этот лепесток этого растения, и он действительно поможет вам в жизни. Это очень важно. Как часто брать вот такие лепестки или вот кусочки растений или листочков? Если вот вы взяли, да, и носите с собой, через полгода, через год вы чувствуете, что вот вам есть определенное новое какое-то желание, которое вы можете выполнить. Вы можете взять, прийти в храм, помолиться, поставить свечку за здравие себя, заказать сорокаус за здравие, и в таком случае опять отщипнуть буквально малюсенький кусочек и поставить себе задачу. Помните о том, что каждую неделю ходить и отрывать вот цветочки, не стоит этого делать. Вы должны понимать, что вы искренне должны в это верить. И в вашей жизни действительно придет все те блага, которые действительно вам нужны и важны. Подумайте, пожалуйста, об этом. Друзья, прямо сейчас ставьте лайк этому видео, в комментариях напишите слово «благодарю». Пусть Вселенная приумножит все в вашей жизни. Кто-то спрашивал, как нас можно отблагодарить, помочь нашей команде, нашему каналу. Друзья, ссылка есть в описании, так и написано. Благодарность можно выразить по ссылке. Обязательно переходите, любая сумма нам будет приятна. Прямо сейчас на экране вы видите два всплывающих окна. Это следующее рекомендованное видео для вас. Нажимайте на то видео, которое вам на интуитивном уровне понравилось больше, и смотрите. Всех вам благ!